여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 예, 성막 강의 두 번째 시간입니다. Это наша вторая встреча, лекция. 지난주에는 저번 시간에는 성막에 대해서 이렇게 그 뜰에 대해서 또 성막이 하는 역할에 Да, я 대해서 говорил 이야기했었습니다. о дворе скинии и о предназначении ее. 예, 여러분 성막의 또 문에 대해서도 이야기했는데요. И также мы говорили о двери скинии. 성막의 문을 열고 제일 먼저 들어가면 거기에는 번제단이 Но когда 있습니다. человек вступает в скинию, он увидит жертвенник. 출애굽기 27장 1절 2절을 Да, 읽어보면 исход 27 глава, 1 и 2 стихи. 넌 Если 조각목으로 прочитать, 장이 5규빗, 광이 5규빗의 단을 만들되 네모 반듯하게 하며 고는 3규빗으로 하고 그 네 모퉁이 위에 뿔을 만들되 그 뿔이 그것에 연하게 하고 그 단을 노수로 쌀지며 и сделай жертвенник из дерева сетим длиной 5 локтей, шириной 5 локтей, так, чтобы он был четырехугольный и вышиной 3 локтей. И сделай роги на 4 углах его так, чтобы роги выходили из него, и обложи его медью. 그럼 성막 문을 열고 들어가면 제일 먼저 번제단이 있습니다. Да, первый предмет, который увидит человек в скинии, это 그리고 жертвенник. 지나가면 맨 마지막에 있는 것이 바로 그 법궤입니다. Если пройти дальше несколько предметов, то в конце концов стоит ковчег завета. 법궤는 지성소에 있는데 Вот ковчег завета находится в святой святых. 그곳에 이제 하나님이 계신다고 하셨습니다. И говорит, там пребывает Бог. 여러분 성막에 들어가서 하나님 앞으로 나아가기 위해서 가는 길에 가장 처음에 있는 곳이 번제단인데요. И вот в скинии по дороге к Богу вот первым стоит жертвенник. 여러분 번제단에서 무슨 일을 하냐면 우리의 죄를 씻는 Да, и 일을 что 합니다. происходит на жертвеннике? На жертвеннике наши грехи омываются. 방금 성경에서 읽은 것처럼 Точно так же, как мы читали в Библии. 번제단은 가로가 5규빗, 세로가 5규빗, 그리고 높이가 3규빗입니다. Там написано жертвенник длиной 5 локтей, шириной 5 локтей и вышиной 3 локтей. 그리고 번제단은 그 시티무드로 만들고요, 조각목으로 Да, 만들고요. и жертвенник делается из дерева сетим. 그리고 조각목을 이제 노수로 이게 싸게 됩니다. И потом они его 그리고 변제단 покрывают 사면 медью. 끝에 이제 뿔을 이렇게 만들게 됩니다. И в конце концов они делают на жертвеннике 4 рога. 그리고 그 뿔도 역시 이 노수로 같이 싸게 И также 되는데요. эти роги также обложат медью. 여러분에게 오늘 번제단에 대해서 또 번제단에서 어떤 일을 하는지에 대해서 좀 이야기해보고 싶습니다. И поэтому я бы сегодня хотел говорить о том, что делается на жертвеннике. 먼저 И что 말씀드린 делает 것처럼 жертвенник в 하나님 целом. 앞에 나아가기 위해서는 И для того, чтобы мы пришли к Богу, 가장 중요한 것은 우리의 죄를 씻는 것입니다. самое главное, нужно, чтобы наши грехи были прощены. 우리의 마음에 죄가 있으면 절대 하나님과 교통할 수 Если в 없습니다. нашем сердце остаются грехи, то мы не можем общаться с Богом, ни в коем случае. 성경 이사야 59장 1절 2절을 보면 Исайя 59 глава, 1 и 2 стихи. 여호와의 손이 짧아 구원치 못하심도 아니요 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 너희 죄가 그 얼굴을 Вот рука 가려서 Господа не 너희를 듣지 сократилась на то, чтобы 않으시게 спасать, и 함이니 ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращать лицо его от вас, чтобы не слышать. 여러분 이사야에서는 뭐라고 얘기했냐면 Да как написано в этой книге? 하나님과 여러분이 너무 거리가 멀어서 하나님의 손이 짧아서 여러분 구원치 못하심도 아니라고 얘기해요. Это не его рука сократилась, да, чтобы спасать. 하나님의 귀가 둔해서 여러분이 기도하는 것을 듣지 못하시는 것이 아니라고 Это не 얘기해요. его ухо отяжелело, да, что он перестал слышать вашу молитву. 우리 마음에 있는 죄악이 하나님과 우리 사이를 내었고 Но беззакония в нашем сердце произвели разделение 우리 между нами 마음에 и Богом. 있는 그 죄가 하나님과 하나님 얼굴을 가려서 우리를 듣지 못하시겠다고 얘기해요. И грехи наши отвращают лицо его от нас, чтобы не 여러분 слышать. 그래서 하나님 앞에 나아가서 И чтобы мы пришли к 하나님 Богу, 앞에 하나님 널 도와주세요. и чтобы мы сказали, 또는 Господь, 하나님과 помоги мне, 교제하고 чтобы мы могли 하나님의 общаться. 마음을 내 마음에 받아들이기 위해서 Для того, чтобы принять сердце Господа в себе, 가장 첫 번째 있어야 될 것은 죄를 사하는 일이에요. первым делом нам нужно очиститься от грехов.
죄를 사하지 않고는 절대 하나님과 교통할 수 없다는 것을 여러분은 아셔야 될 Вы 겁니다. должны понимать, пока ваши грехи не очистятся, вы не сможете общаться с Богом. 그렇기 때문에 번제단에서 이 성막에서 문을 열고 하나님 앞에 나아갈 때에 И поэтому, когда мы открываем дверь скини и подходим к Господу, 제일 먼저 무엇을 했냐 하면 번제단을 통해서 이런 죄를 씻는 일을 해야 되는 것입니다. в первую очередь нужно, чтобы на жертвеннике наши грехи омылись. 여러분 성경 레위기 27장에 보면 Да, когда мы читаем 27 главу книги Левит, 27장에 보면 어떻게 이 성막에서 번제단에서 죄를 씻는지에 대해서 설명을 하고 있습니다. да, вот в этой главе объясняют, как наши грехи могут очиститься на жертвеннике. 여러분 우리는 잘못을 하고 죄를 지으면 죄에 대한 값을 내지요. Дорогие, когда мы ошибаемся или грешим, то мы должны 뭐 그것이 расплатиться с этим. 간단한 교통법규를 어긴 것이나 그런 것이라면 이제 벌금을 내고 Если мы нарушаем правила дорожного движения, то мы должны 만약에 заплатить штраф. 내가 잘못해서 사람에게 상해를 입히거나 아니면 도둑질을 하거나 이런 이제 Если же я кому-то 범죄가 причинил 되면 ущерб 감옥에 갑니다. физический или я совершил кражу, то я могу войти в колонию. 그러면 이제 재판을 받고 판사가 정한 그 값을 치르게 되죠. То есть я должен получить наказание по приговору судьи. 그래서 우리는 감옥에 있는 사람들을 보고 죄값을 치르고 있다고 얘기하기도 합니다. И поэтому мы говорим, что те осужденные, которые сидят в колонии, они сейчас 이 세상은 расплачиваются за своими 나라마다 грехами. 다 죄에 대한 값이 다르게 적용되고 있고요. Но наказание определяется в каждой стране по-своему. 어떤 나라에는 굉장히 큰 죄지만 어떤 나라에는 굉장히 작은 죄도 될 수 있고 Вот один поступок в одной стране может считаться большим грехом, а в другой стране 다 мелочью. 다른데 여러분 성경에서 отличаются. 하나님은 Но в Библии 죄의 값을 딱 하나로 정하셨어요. Господь определил одно возмездие. 로마서 6장 23절을 보면 Вот когда мы читаем к Римлянам 6 главу 23 죄의 стих, 값은 사망이라고 정해져 있어요. написано: «Ибо возмездие за грех — смерть». 그래서 여러분 죄를 씻기 위해서 И для того, чтобы грехи наши омылись, 여러분의 지은 죄에 대한 값을 치르기 위해서는 для того, чтобы вы могли заплатить за свои грехи. 벌금을 내거나 감옥에 가거나 이건 이 세상 방식이고 Да, в этом мире люди платят штраф или идут в колонию, 하나님의 방식은 но по 죄의 Божьему, 값을 갚기 위해서 사망이 치러져야 된다고 이야기하고 있어요. да, по Божьему пути человек должен заплатить 그 смерть. 여러분 우리가 죄를 지었기 때문에 죄를 지은 대가로 죽을 수 없어서 Да, так как мы сами согрешили, поэтому мы не можем умереть сами. 하나님 그걸 아시기 때문에 인간에게 죄물을 이야기하셨어요. Да, Господь знал об этом, поэтому говорил о жертве. О 바로 жертве. 희생이죠. Да, то есть это жертва. 우리를 대신해서 죽는 죄물. Жертва, которая умрет за нас. 그래서 여러분 레위기 27장 레위기 4장 27절을 보면 Да, поэтому Левит, 4 глава, 27 стих говорит нам. 평민의 하나가 금령 중 하나라도 여호와의 금령 부지 중에 범하여 허물이 있다가 Если же кто из народа земли согрешит по ошибке и сделает что-нибудь против заповеди Господних, чего не надлежало делать, 자 виновен 죄를 будет. 지었습니다. Да, этот человек согрешил. 그리고 28절 그 Затем 범한 в 죄의 28 стихе 깨우침을 написано: 받거든. И то, когда узнан будет им грех, 자 자기가 죄를 지은 걸 깨달았을 때 когда он поймет, что он согрешил, 자, 그는 흠없는 암염소를 끌고 와서 그 범한 죄를 인하여 그것을 예물로 삼아 이렇게 되어 있어요. да, пусть приведет он жертву козу без порока за грех свой, которым он согрешил. 자, 여러분 지금은 이렇게 제사를 드리지 않는데요. Конечно, в наши дни нет таких жертвоприношений. 옛날에 성막이 있었던 그 시절에 Но в те времена, когда еще стояла скиния, 죄를 지으면 이렇게 죄를 씻는 거예요. вот таким образом люди очищались от грехов. 어떤 사람이 죄를 지었고 Вот один человек согрешил, 자기가 죄를 지은 것에 대해서 깨달음을 죄를 지은 것을 발견하게 되면 если этот грех будет узнан этим человеком, 죄의 싹은 사망이기 때문에 да, так как возмездие за грех — смерть, 희생을 데리고 오는데 흠없는 암염소를 데리고 오라. поэтому он должен привести жертву козу без порока.
자, 여러분 이 이야기를 들으시면서 여러분 머리로 상상하셔도 좋을 것 같아요. Да, вы можете образно представить это в своей 여러분, голове. 내가 죄를 지었어요. Да, я, допустим, 내가 согрешил. 하나님 법을 또 어겼구나. О, я очередной раз 내가 нарушил 좀 Божий 그때 закон. 좀 생각을 깊이 하고 참았어야 되는데 Да, я должен был глубже размышлять и, 내가 да, 막 그 내 마음의 화를 못 держа себя в руках. 이기고 내가 죄를 지었구나. Ой, но я все-таки не преодолел свой 내가 гнев 이 и 죄를 согрешил. 가지면 하나님과 교통이 될 수 없지. А если я грешу, то я не смогу общаться с Богом. 여러분 그래서 마음에 그걸 깨달으면 И поэтому, когда я в своем сердце узнаю об 뭐 этом, 자기가 양을 키우고 있든지 아니면 양을 사든지 해서 성경에 보면 흠없는 암염소를 이제 끌고 성막으로 가는 거예요. да, поэтому по Библии этот человек может в скиню привести свою либо козу 그래서 купленную 이제 на базаре. 목에다 줄을 묶어서 흠이 있는지 없는지 잘 살펴서 산 다음에 Да, сперва он осматривает подробно эту козу, да, чтобы не было никакого порока. 이제 목에다 줄을 묶어서 이제 성막을 향해 걸어가죠. И потом надевает повод и приводит в скинию эту 그 козу. 성막에 도착했을 때 И когда он прибывает туда, 문을 열고 이제 제일 먼저 들어가면 방금 우리가 얘기한 이 번제단이 나오는 거예요. и когда он открывает дверь в скинию и вступает туда, и он увидит сразу 그 жертвенник. 앞에 제사장이 서 있고 А перед жертвенником 그 стоит 옆에 священник, 번제단이 있어요. а рядом стоит жертвенник 아, непосредственно. 제사장님, 제가 이렇게 죄를 범했습니다. Ой, священник, я согрешил. 하나님 앞에 죄를 씻기 위해서 이 양을 이 암염소를 가지고 왔습니다. Да, я привез эту козу, чтобы очиститься от греха. 자, 그러면 성경에 이제 그다음 29절에 뭐라고 돼 있냐 하면 Зачем? Что написано в 29 стихе? 죄를 지었고 Да, этот человек 내가 죄를 согрешил. 발견하고 Он узнал об этом. 성막으로 이 암염소를 가지고 왔어요. И он привез эту козу в скинию. 여러분 머리에는 그 성막 안에 그 번제단과 제사장과 암염소를 가져온 사람 이렇게를 상상해 보시면 Да, 좋겠어요. вы в своей голове нарисуйте такую картину. Стоит жертвенник, потом священник, грешник и коза, которую он 그래서 привез. 이제 이 제사장이 И поэтому это 이제 священник. 그 죄를 지은 사람에게 그 암염소에게 안수를 하게 하죠. Да, да, говорит человеку, чтобы тот возложил 자, свои руки на голову 29절 жертвы. 속죄제 희생의 머리에 안수하고 그 희생을 번제소에서 잡을 것이요. Да, и возложит руку свою на голову жертвы за грех и заколют 자, 그래서 козу. 이 사람이 이제 자기가 죄를 지었는데 Да, хотя этот человек 저기 테리 согрешил. 목사님이 양이라고 했을 때 Будем считать, что пастор Терри 양을 это 데리고 агнец. 제사장에게 왔어요. Да, и человек пришел с агнцем к священнику. 제사장 앞에서 내가 양의 머리에다 안수를 하게 돼요. И перед священником я возлагаю свои руки на голову. 여러분 이 양을 죽여야 되는데 왜 안수를 합니까? Да, а зачем нужно возложить свои руки на голову? 성경에 보면 답이 있는데요. Да, и мы можем найти ответ на этот 한번 вопрос 여러분 в 성경을 같이 Библии. 찾아보시면 좋을 것 같습니다. Да, будет хорошо, если мы вместе откроем это слово. 여기 16장 21절. Это Левит, 16 глава, 21 стих. 두 손으로 산 염소의 머리에 안수하여 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 모든 죄를 고하고 그 죄를 염소의 머리에 두어 미리 정한 사람에게 맡겨 광야로 И 보낼지니. возложит Арон обе руки свои на голову живого козла и исповедает на ним все беззакония сынов Израилевых и все преступления, и все грехи. И возложит их на голову козла и отошлет с нароченным человеком в пустыню. 자, 여러분 이 아론은 어떻게 했냐면 Да, как поступил Арон? 아론은 대제사장으로 Арон, будучи первосвященником, 사람들의 죄를 씻을 때 когда он очищал грехи людей, 여러분 아론이 그 제물의 머리에 안수를 하면서 да, значит, Арон возложил обе руки на голову 레위기 козла. 16장에 있는 말씀처럼 이 죄를 이 제물의 머리에 두는 일을 하는 거예요. И тем самым он положил грехи всех людей на эту козу, на голову этого 여러분 козла. 쉽게 생각하면 Да, если сказать 죄의 простыми 삭은 словами, 사망인데 возмездие за грех, 내 это 죄를 смерть. 위해서 내가 죽어야 되는 거예요. И я должен умереть за свой грех. 근데 내가 죽을 수 없기 때문에 Но так как я не могу умереть, 내가 암 염소를 데리러 왔는데 поэтому я привез с собой козу. 여러분 그러면 이 암 염소를 그냥 죽이는 것이 아니라 То нельзя убивать сразу эту козу. 내 죄를 암 염소에게 넘기는 일을 해야 되는 거예요. Сначала мне нужно передать свои грехи на эту козу. 그래야지 암 염소가 죽어도 의미가 있는 거지. Только тогда смерть этой козы будет иметь смысл. 죄는 내가 가지고 있는데 암 염소만 죽이면 아무 의미가 없는 거예요. Если грех на мне и коза просто так умрет, то в этом нет никакого значения.
значение. 그래서 여러분 안수라는 것을 통해서 И поэтому рукоположением, 안수하면서 내 죄를 암염소에게 넘기게 되고 да, возложением рук мы передаем наши грехи 이제 этой 죄는 козе. 나에게 더 이상 있는 것이 암염소에게로 가는 Тогда 거죠. этот грех не остается у нас больше, но этот грех 자, 그래서 передается 성경을 계속 읽어보면 и переходит на эту козу. Когда мы читаем Библию дальше. 이제 그 есть священник. 희생을 번제소에서 잡을 것이. Да, и этот священник, да, 그리고 заколет 30절. на 자, 이제 жертвеннике. 제사장이 Затем 30 стих. 이제 죄를 받았기 때문에 Так как священник принял эту 이제 그 жертву, 번제소 앞에서 암염소를 죽이게 되는. и он заколет эту козу на 그 죽여서 жертвеннике. 피를 받아서 И потом он берет 자, кровь ее, 30절. 30 стих. 제사장은 손가락 그 피를 찍어 번제단 뿔에 바르고 그 피 전부를 담 밑에 쏟고 И возьмет священник кровь ее перстом своим и возложит на роги жертвенника всесожжения. Остальную кровь выльет к подножию 자, жертвенника. 여러분 기억나십니까? Да, вы помните 내가 этот 죄를 момент или нет? 지었습니다. Это я согрешил. 그래서 죄를 씻고 싶습니다. Я хочу очиститься от греха. 죄를 씻기 위해서 값을 치러야 되는 Да, чтобы очиститься от греха, мне нужно расплатиться со своим 값은 грехом. 죽음이기 때문에 Но это 내가 возмездие 나를 위해서 за грех 대신 смерть. 죽어줄 암염소를 흠없는 암염소를 데리고 Поэтому я привел с собой козу без порока, которая умрет за мои грехи. 제사장에 갔지요. И я подошел к 그리고 священнику. 안수를 하면서 내 죄를 넘기게 되죠. И затем, положив свои руки, я передал свой грех этой козе. 그리고 이제 암염소를 죽이게 됩니다. И затем священник убивает 그리고 козу. 암염소 피를 받아서 Затем он берет кровь, 30절에 보면 и в 30 стихе 손가락으로 피를 찍어 번제단 뿔에 바르고 и возьмет священник кровь ее перстом своим и возложит на роги 그 다음에 жертвенника. 나머지는 담 밑에 쏟으라고 얘기. Да, а остальную кровь выльет 여러분, в подножие 사진을 жертвенника. 여러분 끝에 이제 Да. 번제단 뿔이 이렇게 있는데 Да, есть тут такие рога, роги на жертвеннике. 뿔에 피를 바르는 이유가 있어요. Да, есть причина, по которой священник, да, 성경 возлагает эти 예레미야 роги 17장 кровью. 1절에 보면 Да, об этом написано в книге Иеремии, 17 главе, с 1 이렇게 стихе. 기록돼 있어요. Вот как написано. 유다의 죄는 금강석 끝 철필로 기록되되 그들의 마음판과 그들의 담뿔에 Грех 새겨졌다. Иуды написан железным мерстом, альмазным острием начертано на скрижали сердца их и на рогах жертвенников их. 그래서 여러분 유다는 이스라엘 백성을 이야기하죠. Иуда — это сыновья 근데 여러분 Израилевы. 제가 여기 뭐라 그러냐면 담뿔에 기록되었다. И грех написан железным резцом, horns of the altar. 금강석 끝 철필로 기록되었는데 алмазным острием начертан. 번제단 뿔에 죄들이 기록되어 있는 Эти грехи начертаны на рогах жертвенника. 간음, 살인, Прелюбодеяние, 말, убийство, 도둑질, 미움 ложь, кража, ненависть. 모든 죄가 담뿔에 기록되어 있는. Да все эти грехи записывают на 여러분 рогах. 담뿔을 보면 И когда мы обращаем внимание на эти роги, 이제 거기 죄가 있죠. вот на них написаны 거기다가 грехи. 이제 제사장이 피를 바르는 거. И священник 그럼 возлагает 여러분 내가 담뿔을 эти 봤을 рога 때 кровью. Когда я смотрю на эти рога, 무엇이 이제 보이겠습니까? что я увижу сразу? 물론 이거는 그 금강석 끝 철필로 기록되어 있어서 이제 이게 새겨져 있기 때문에 Так как грех начертан прям алмазным острием, 그래서 이제 여기가 이렇게 칼브돼 있죠. 새겨져 있죠. да, они прямо тут начертаны. 피를 바른다 그것이 안 보이진 않겠지만 Да, даже если возложить эти роги кровью, мы все равно 여러분 увидим 그것도 следы. 보이지만 또한 뭐가 보이냐 거기 위에 발려져 있는 피가 Но 보이는 거예요. также вместе с этим мы увидим кровь, которая на рогах. 여러분 혹시 코스코에서 Дорогие, есть... 쇼핑해 보신 적 있어요? Когда-нибудь вы покупали в торговом центре Костко? 개인적으로 코스코를 굉장히 좋아합니다. Мне лично очень нравится Костко. 저는 제가 옛날에 미국에 공부하러 왔었는데 Я раньше, да, 차가 없어서 переехал в 내 Америку, 마음대로 чтобы учиться. Но у меня не было своей машины, поэтому я не смог передвигаться 교회에서 свободно. 이제 코스코에 물건을 사러 가면 물건을 많이 사기 때문에 이제 저를 데리고 왔어요. Да, иногда, да, из церкви, да, люди ездили в универмаг Костко, чтобы покупать, и я тогда присоединялся к ним. И знаете, мне очень нравится быть 맨날 в магазине Костко. 학교집만 가다가 이렇게 밖으로 나간다는 것 때문에 좋았고 Потому что я все время ходил либо на учебу, потом домой возвращался, потом на учебу, потом домой. Мне было скучно. 가격도 싸고 И знаете, в Костко было много 특히 거기 хороших 피자도 싸고 продуктов.
причем недорогие, и там, знаете, пиццы недорогие, 지금도 되게 вкусные. 싸죠. И до сих пор там пицца 제가 недорогая. 이번에 코로나 있기 전에 한번 갔었는데 И до пандемии коронавируса мы ездили туда. 핫도그 이렇게 긴 И 핫도그 знаете, есть такой хот-дог, длинный, большой, 음료수와 함께 1불 50밖에 안 하는. плюс напиток, да? Комбо стоит $1,5. 그래서 이제 그 저는 코스코를 가면 마치 이렇게 고향에 온 느낌이랄까 그런 어떤 따뜻함을 느낄 때가 있어요. И знаете, я чувствую себя очень уютно там, как будто бы я нахожусь у себя в родном 여러분들은 뭐 городе, 좋아하는지 в 모르지만 родном 아마 доме. 샤핑을 해보셨는지 모르겠는데 Я не знаю, вы ездили туда за покупкой или нет, 코스코 샤핑을 끝나면 но после покупки в Costco, 카트를 몰고 나가죠. да, вы с тележкой выходите 거기에 на улицу, 검사하는 наружу. Но там есть человек, который проверяет, 맞죠? 그럼 инспектор. 이제 그 사람에게 카트만 가지고 나가면 안 돼요. И нельзя к нему подойти только с тележкой. 카트와 함께 뭘 보여줘야 되냐면 Что вы должны 영수증을 보여. показать? Вы должны показать ему чек. 그래서 그 사람이 영수증을 보고 확인을 한 다음에 영수 체크를 해줘야 나가는 거예요. Да, и он должен проверить все ваши продукты, да, сравнивая с 그냥 чеком. 물건만 가지고 나가면 도둑질이죠. А если просто вы берете тележку и выходите наружу, 근데 это 돈을 воровство. 냈는데 Но 돈을 냈다는 증거가 바로 영수증인 거예요. вы заплатили, и чек свидетельствует того, что вы 그래서 заплатили за 물건과 эти продукты. 영수증을 같이 나가면 아무런 죄가 И 아니에요. поэтому, если вы выходите наружу с чеком, то нет в этом 그런데 영수증 никакого 없이 греха. 물건만 가져가 나가면 문제가 돼요. Но если вы выносите только предметы и продукты, это может вызвать 이 проблему. 피는 마치 뭐와 같으냐면 И поэтому, знаете, кровь — это что? 영수증과 같은 거. Кровь равна чеку. 아니 무슨 피가 영수증이에요? А как кровь может быть чеком? 이 피는 우리 생명에 대한 영수증이에요. Потому что кровь — это чек, 여기 что 레위기 касается, 17장 11절에 касательно нашей 보면 жизни. Да, вот книга Левит, 17 главе 새 написано. 생명이 피에 있으므로 내가 이 피를 너에게 주어 단에 뿌려 너의 생명을 위하여 속하게 하였나니 Потому что душа тела в 피에 있으므로 крови. 피가 죄를 속하느니라. И я назначил ее вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши, ибо кровь сия душу очищает. 여러분 우리의 생명은 피에 있기 때문에 Да, наша душа в крови. 여러분 그래서 사람이 피가 다 빠지면 И поэтому 죽죠. человек умрет, если потеряет всю кровь. Так ведь? 과학이 아무리 발달해도 피를 하나 만들어낼 순 없죠. Да, хотя наука и технологии растут, но они не 그래서 могут 여러분 создать кровь. 피를 보면 피가 흘려진 걸 보면 아 이 생명이 죽었다는 걸 알 수 있죠. И судя по пролитой крови, мы можем понять, что жизнь одна 그래서 여러분 이 потерялась, 피는 она 어떤 умерла. 생명이 죽은 것에 대한 영수증이라고 То 얘기할 есть 수 있어요. кровь это как бы чек, который доказывает, что For having да, died. жизнь потерялась. И когда вы берете тележку, выходите на улицу, когда вы выходите на улицу только с тележкой, это создает проблему. 영수증을 보여주면 아무 문제가 없는 Если 거죠. вы показываете человеку чек, то не будет проблем. 단뿔에 죄가 기록이 돼 있는. Да, на рогах жертвенника написаны наши 여러분 грехи, 이 단뿔에 начертаны. 죄만 기록되면 문제가 되지만 Если только остается эта запись о грехе, то это вызывает проблему. Но нужно возложить эти роги кровью. Да, посмотри, эти роги покрашены кровью. Это означает, что кто-то пожертвовал своей жизнью. 눈에 죄는 보이지만 여전히 Хотя мы все же видим эти грехи, 피를 봤을 때 но также, когда мы увидели кровь, 아 여기는 이미 생명의 피가 흘려진 곳이기 때문에 то мы сразу поймем, да, здесь одна жизнь пролила свою кровь. 치러졌구나 이렇게 사람들이 이해하게 되는 거예요. Да, поэтому расплатились полностью за грех тут. 보면 6월절이 있죠. Есть, да, такой праздник Пасха. 여러분 이스라엘 백성이 애굽에서 나올 때에 Когда израильтяне выходили из Египта, 하나님이 10가지 재앙을 내리셨는데 Господь произвел над Египтом 10 마지막에 내린 казней. 재앙은 И последняя казнь 그 나라에 있는 모든 장자를 죽이는 거예요. — это убийство всех первенцев в Египте. 여러분 그런데 뭐라 Но 그러셨냐 что сказал Бог? 너는 어린 양을 죽여서 Вы убейте агнца, 피를 возьмите 그 эту 집에 кровь 들어가는 문에 임방과 설주에 바르라고 얘기해요. и помажьте обе косяки и перекладину вашей двери. 여러분 Дорогие, 천사가 그날 밤에 거기에
처음 난 것들 죽이러 가요. Да, в эту ночь ангелы пришли, чтобы истребить всех первенцев. 그런데 하나님은 이스라엘 백성이 뭐라 그러셨냐 하면 А что сказал Господь израильтянам? 양을 잡아서 피를 바르라고 얘기했어. Да, убейте агнца и помажьте обе кисети и перекладину кровью. 여러분 문에 Когда ангел 피가 собирался 발려져 входить, 있어. и он видит, что дверь покрашена 이거 кровью. 피 봐라. Ой, посмотрите на эту 여기 кровь. 피가 있는 거 보니까 Да судя по тому, что тут покрашена 이미 кровью. 여기 생명이 죽었구나. Да, значит, одна жизнь 여기 пожертвовала 들어갈 수 собою. 들어갈 필요가 없겠어. Да, значит, нет нужды войти в эту дверь. 그래서 천사가 그 집을 И 넘어간다. поэтому ангел минует этот дом, проходит 바로 дальше. 예수님을 의미하고 Да, это символизирует 그 Иисуса. 어린 양을 의미하는 것. Да, это символизирует 여러분 агнца. 피가 발려져 있으면 Если две косяки и перекладины 심판이 покрашены 넘어가는 кровью, то 또 истребление 심판이 проходит. 넘어가냐면 이미 거기에 생명이 심판을 받았기 때문에 Да, потому что одна жизнь взяла на себя наказание, 생명이 истребление. 심판을 받은 것에 대한 증거가 바로 피이기 И 때문에 кровь уже доказывает, что одна жизнь пожертвовала 이해하시게 되길 собой. 바랍니다. Хочу, чтобы 그래서 вы понимали 여러분 меня. 이뭐 번제단 뿔에다가 피를 바르게 되고 И да, затем священник покрасит эти рога 사람들이 거기는 죄를 кровью. 보지만 Конечно, мы видим эти 그 грехи 죄 все 위에 же. 발리는 피를 보면서 아, 내 죄를 위해서 생명이 죽었구나, 피가 흘려졌구나. Но увидев кровь на этих записях, мы понимаем, что да, одна жертва потеряла свою жизнь ради нас. 마음에서 자유함과 담대함을 얻게 되는 И 거예요. поэтому мы освобождаемся от грехов и получаем 그리고 дерзновение. 이제 제사장은 나머지 피는 바닥에 뿌리고 А священник выливает остальную кровь под 그리고 нож 그 жертвенника 희생에 기름을 취해서 и берет тук 단위에 жертвы 불사르면 그 사람의 죄가 и 씻어진다고 сжигает их. 31절에서 기록하고 있어요. И 31 стих говорит, таким образом человек очищается от 새로운 греха. 기름을 화목제 희생의 기름을 취한 것 같이 취하여 다니엘 불살라 여호와께 향기롭게 할지니 제사장이 그를 위하여 속죄한즉 그가 사함을 얻으리라. И тук его обделит, подобно как отделяется тук из жертвы мирной, и сожжет его священник на жертвеннике и в приятное благоухание Господу. Так очистить его священники, и 그렇게 прощено будет 해서 ему. 이 사람들의 죄를 씻는 거예요. Да, таким образом грехи человека 그래서 어떤 очищаются. 사람이 죄를 지었을 때 Когда один человек согрешит, 하나님과 내 마음의 죄로 말미암아 담이 생기게 되었다. то появляется преграда между Богом и человеком из-за этого 그가 греха. 제일 먼저 성막에 들어가면 번제단을 만나고 И когда он первый раз входит в скинию, то он увидит сразу жертвенник. 번제단에서 내 죄를 씻는 거예요. И его грех очищается на жертвеннике. 여러분 이것은 성경에서 이야기하기를 И Библия говорит об этом. 이 제사나 성막은 Да, это жертва или 예수님을 скиния. 나타내기 위한 그림자라고 얘기했어요. Это тень Иисуса Христа. 예수님이 이 땅에 오시는데 Да, Иисус 여러분 пришел 예수님을 в этот мир. 나타내는 그림자예요. А скиния и жертвенник это тень 여러분이 Иисуса 만약에 Христа. 성막을 알고 성막 안에 담긴 예수님을 모른다면 Но если мы знаем скинию, но если мы не видим Иисуса в ней, 의미가 없는 것이고 여러분 성막을 모르는 거예요. то значит в этом нет никакого смысла, и вы не знаете 그럼 скинию. 이것이 예수님과 무슨 상관이 있을까? Какое это имеет отношение к 여러분 Иисусу? 제가 시간이 많이 없기 때문에 좀 빨리빨리 간단하게 설명하면 У меня не очень много времени, поэтому я побыстрее и 여러분이 объясню. 아시는 것처럼 Насколько вам 예수님은 이 известно, 땅에 오실 때 하나님의 어린 양으로 오셨어요. Иисус, когда явился на эту землю, Он явился как Божий 누가 агнец. 예수님을 어린 양으로 비교한 줄 아세요? И знаете, почему люди сравнивают Иисуса с Божьим 왜냐하면 агнцем? 그 예수님에게 어린 양이라고 했을 때 그 어린 양은 Когда Иисуса называют агнцем, 인간의 죄를 지고 피를 흘리는 그 양을 이야기하는 거예요. они имели в виду, что агнец это тот самый, который проливает свою кровь за 예수님이 이 грехи 땅에 человека. 오셨는데 Иисус явился на этой земле. 예수님은 하나님의 어린 양으로 와야 돼. Но Иисус должен явиться как Божий агнец. 그런데 여러분 어린 양이라면 Но, дорогие, если Он является 아까 агнцем, 이 사람이 어린 양 아니면 어린 염소를 흠없는 암염소를 끌고 이제 번제단 앞에 가죠. да, человек пришел к священнику с агнцем или с маленькой козой без 제일 먼저 порока. 무엇을 해야 됩니까? И первым делом, что он должен сделать? 안수를 해야 되는. Он должен возложить свои руки на голову. 성경을 이제 성경에 жертвы. 마태복음에 보면 Да, Евангелие от Матфея написано. 굉장히 이상한 장면이 성경에 기록되어 있어요. Да, написано странные такие слова. 어느 날 예수님이 세례 요한에게 나오셔요. Однажды Иисус пришел к Иоанну, крестителю. 세례 요한이 깜짝 놀랐어요. И Иоанн Креститель очень сильно удивился. 예수님,
내가 당신에게 세례를 받아야 되는데 Иисус, мне надобно креститься от Тебя. 어떻게 당신이 나에게 세례를 받으시? И Ты ли ко мне приходишь? 예수님은 하나님과 동등되시고 Иисус наравне 이 с Богом 우주가 стоит. 짓고 인간을 지은 창조주. Он Творец, который сотворил людей. 여러분 우리는 하나님이 창조된 하나님 말미암아 창조된 사람들인데 А мы, Его творения, сотворены по Слову 여러분 Бога. 어떻게 창조주가 И как Творец 피조물에게 세례를 받을 수 있어요? может креститься от сотворенного человека? 그 말이 되는 것이 아니죠. Да, это 그래서 요한이 нонсенс. 말도 안 됩니다, 예수님. Господь, такого быть не 네, может. 절대 있을 수 없습니다. Да, быть не может. 예수님이 그랬어. 이제 허락하라. Но Иисус говорит, оставь теперь. 이와 같이 하여 모든 의를 이루는 것이 합당하니라. Так нам надлежит исполнить всякую правду. 여러분 예수님이 거기서 뭐라고 얘기하셨냐 하면 Да, что сказал Иисус? 야 이렇게 해야 된다. Да, нам нужно так 내가 поступать. 원하지 않지만 허락해라. Хотя тебе не хочется, но позволь. 왜냐하면 이렇게 해야지만 모든 의를 이룰 수 있다. Только так мы сможем исполнить всякую правду. 그래서 여러분 세례 요한이 요단강에서 예수님에게 세례를 주게 됩니다. И поэтому Иоанн Креститель крестил Иисуса в 여러분 Иордании. 세례 요한 아버지가 제사장이었는데 Да, отец Иоанна Крестителя был священником. 옛날에 이스라엘 시대 때 많은 백성의 죄를 씻기 위해서는 Раньше, для того, чтобы очистить грехи многих людей, 사람들이 다 안수를 할 수 없어 대표자인 제사장이 안수를 한 것처럼 они не могли по очереди возлагать свои руки на жертву, поэтому священник, как представитель, возложил свои руки только. И поэтому Иоанн Креститель, возлагая свои руки на 어떤 일이 голову Иисуса. 벌어졌냐면 인류의 모든 죄가 예수님에게로 넘어가는 일이 생기게 И что в этом моменте произошло? Грехи всего человечества перешли на 그리고 Иисуса. 예수님이 요한복음 1장에 보면 세례 요한이 И потом в первой главе от Иоанна говорит 세례 Иоанн 요한이 예수를 Креститель. 보면서 보라 세상 죄를 지고 온 하나님의 어린 양이로다라고 얘기해요. Увидев Иисуса, он закричал: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». 예수를 봐라. Вот посмотри на Иисуса. 예수님이 세상 죄를 지고 하고 있다. Он сейчас берет грех мира. 근데 예수님 세상 죄를 지고 한다 이렇게 얘기하지 않고 Он не говорит, что Иисус берет на себя грех мира. 세상 죄를 지고 가고 있는 하나님의 어린 양이라고 Он 얘기합니다. сказал: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». 세례 요한이 여러 많은 사람들은 그것을 볼 수 없었을 거예요. Да, многие люди, наверное, не смогли это 왜냐면 увидеть. 그 죄는 눈으로 보이는 것이 아니기 Потому что грех не виден. Он 내가 невидимый. 예를 들어서 양을 가지고 왔는데 Да, вот привели 양의 머리에다 Агнца. 안수했어. И человек возложил свою руки на голову 그리고 내 죄를 Агнца. 양에게 넘기면 И когда он передает свой грех ему, 전 제사장만이 알 수 있겠죠. только священник сможет это увидеть. 다른 사람들은 그 양이 안수를 받은 죄인지 안 받은 죄인지 안 받은 양인지 잘 모르겠죠. А люди не поймут, этот Агнец взял на себя грех или нет. 근데 이제 세례 요한은 직접 안수를 했기 때문에 А так как Иоанн Креститель возложил свои руки лично на него. 1장 29절에서 보라 세상 죄를 지고 한 하나님의 어린 양이로. Поэтому 1 глава 29 стих говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». 예수님이 그 죄를 지시고 Да, поэтому Иисус взял на себя наши грехи. 십자가에 못 박혀 돌아가시게 된 거. И будучи пригвожденным ко кресту, Он 여러분 умер. 사실 이 번제단에서 양의 기름이 살라지고 Точно так же, как тук Агнца был сожжен на 피가 жертвеннике. 발려지고 피가 뿌려지는 것을 Да, то, что эти роги были обложены 너희 кровью, 죄를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가신 예수님을 나타내는 것이. это символизирует Иисуса Христа, который пролил свою кровь за наши грехи. 잘 기억하시게 되겠습니다. Пожалуйста, запомните это хорошо. 여러분 아까 읽었던 레위기 4장 4장에 보면 Да, если вернуться в 4 главу книги Левит, которую мы читали раньше. 31절에 이런 말이 있어요. Да, в 31 стихе написано: 제사장이 그를 위하여 속죄한즉 그가 사함을 얻어. да, и так очистить его священник, и прощено будет ему. 이 사람이 양을 데리고 Да, человек привел Агнца, 머리에 안수 возложил свои руки на голову, 양을 죽이고 убили потом Агнца, 그다음에 그 양의 기름을 и 태우고 потом сожгли его тук, 양의 피를 번제단 뿔에 바르고 и потом возложили рога жертвенника 이렇게 кровью. 이 하나님이 주신 방법대로 하면 Если сделать так, как сказал Бог, 성경에서 뭐라고 돼 있습니까? и что говорит Библия?
그 사람이 사함을 얻으리. И прощено будет этому человеку. 이게 굉장히 중요한 거예요. Это очень важный момент. 이렇게 해도 사함을 얻지 못하면 할 이유가 없겠죠. Но если не будет ему прощено, то нет смысла никакого в том, что 근데 он приносит 하나님이 жертву. 정하신 이 방법대로 하면 사함을 얻는다는 Но 거예요. если человек поступит так, как ему сказал Бог, то обязательно будет ему 이게 왜냐하면 прощено. 죄의 삭은 사망인데 Да, хотя возмездие за грех это 이 смерть. 암염소가 Но если эта 이 коза 사람에게 죄를 받았고 приняла грех от этого 그래서 человека, 때문에 피를 흘렸다면 если она пролила свою кровь за этого 그의 человека, 죄는 분명히 사함을 받게 될 수밖에 то 없다는 거예요. наши грехи обязательно будут прощены. 여러분 마찬가지로 Дорогие, точно так же. 예수님도 И 비록 Иисус, 여러분이 직접 눈으로 보지는 못했지만 хотя вы его не видели своими глазами, 성경 말씀을 통해서 но через слово из Библии, 예수님이 세례요한이 예수님에게 안수를 하면서 когда Иоанн Креститель крестил Иисуса, 제가 예수님에게 넘어가게 되고 и грех перешел на Иисуса. 또 제사장이 세례요한은 예수를 보면서 세상 죄를 지은 하나님 어린 양이라고 얘기해요. Иоанн смотрит на Иисуса и говорит: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. 여러분, 여기 이 방송을 듣는 여러분의 모든 죄는 어디에 있습니까? На данный момент, где находятся все ваши грехи, 여러분, дорогие 세례요한은 зрители? 성경은 여러분의 죄가 예수님에게 넘어갔다고 얘기하는데 Библия говорит, что все ваши грехи перешли на Иисуса. 아직도 여러분의 마음에 있다고 생각하십니까? Если вы считаете, неужели вы считаете, что грехи остались в вашем 죄는 сердце? 예수님에게 넘어갔고 Нет, грехи ваши перешли на Него. 예수님은 죄의 삭슨 사망이라는 법에 의해서 А Иисус по принципу смерти это возмездие за грех. 십자가에 못 박혀 돌아가시게 돼. Он был пригвожден к кресту и умер 피를 там. 흘리시게 됨으로써 И пролив свою кровь. 여러분 이렇게 하면 제사장이 죄를 사한 즉 사함을 얻는 것처럼 Точно так же, если священник очистит его, 여러분들도 사함을 то 얻게 прощено 됩니다. будет этому человеку. Таким образом, и мы 여러분, получаем 이렇게 한번 прощение смертью Иисуса. Давайте так подумаем. 여러분 제가 있는데 Вот есть 예를 грех. 들어서 저에게 빚이 굉장히 많다고. Да, будем считать, что у меня большие кредиты есть. 10 밀리언이 있다. Допустим, кредит в размере 10 миллионов. 여러분 그러면 굉장히 큰 문제겠죠. Это, наверное, будет большой проблемой для меня, правда? 왜냐면 한국 돈으로는 이제 100억. Да. По-корейски это будет 10 миллиардов вон. 네, 굉장히 많은 돈이죠. Это большие деньги. 근데 여러분 Но, dорогие, 저는 걱정하지 않는 거예요. я не переживаю за это. 왜냐하면 Знаете 내 почему? 은행에 Потому что на счету в моем банке, 1 빌리언 달러. будем считать, что 실제로 у меня, да, 저는 실제로 그런 부자가 아닙니다. 100 예를 들어서. миллиардов. Да, я не такой богатый, 여러분 но, 내가 к примеру, 빚이 10 밀리언이 있는데 у меня 10 миллионов кредита. 빚이 그렇게 있지만 은행에 그보다도 훨씬 많은 100배 많은 돈이 있다면 Но если на моем счету, да, есть 100 миллиардов, 여러분 제가 걱정을 하겠습니까? то как вы думаете, дорогие, я буду переживать за это или нет? 걱정 안 하죠. Нет, я не буду 네, переживать. 전화해서 돈 보내세요. 이러면 한순간에 빚이 끝나기. Да, если я позвоню в банк и скажу, перечисляйте мне деньги, тогда проблема мгновенно 빚이 решается. 크다면 걱정하겠지만 Если бы кредит был больше, чем мое имущество, то я буду переживать. 돈이 여러분 마음에 더 크다면 여러분이 걱정할 필요가 없겠죠. Но если для вас деньги в банке намного больше кредита, то вы не будете 예를 переживать. 들어서 저에게 1000불의 빚이 있다고요. Приблизительно, у меня есть долг в размере $1000. 밀리언에 비하면 진짜 작은 돈이. Это совсем мало по сравнению со 100 миллионами долларов. 작은 돈이 아니지만 10 хотя 밀리언에 비하면 굉장히 작은 돈. $1000 это тоже это не маленькие деньги, но по сравнению со 100 миллионами 내가 это 아무것도 없다. мало. Ну, допустим, если бы у меня не было денег, 저는 엄청나게 걱정되고 엄청나게 힘들 거겠죠. то, скорее всего, я бы очень сильно переживал, мне бы было очень тяжело из-за 무슨 말인지 этого. 이해가십니까? Вы понимаете, о чем я говорю? 내가 얼마나 큰 빚을 가지고 있는 게 중요한. Дорогие, это не важно, какой у меня 내가 большой 이 долг. 빚을 얼마나 갚을 능력이 있는지가 훨씬 중요한. Намного важнее то, способен ли я 여러분, расплатиться с 내가 долгом 아무리 или 빚이 нет. Даже если у меня много долгов, 이 빚을 갚을 수 있는 훨씬 더 큰 능력이 있다면 но если я обладаю огромной силой, с помощью которой я могу расплатиться с ними, 걱정하지 않을 것입니다. то я не буду 여러분, переживать. 나는 오늘 여러분에게 여러분 죄를 막 지어도 된다고 얘기하는 게 Я 아니에요. сегодня не говорю вам о том, что вам можно грешить сколько вам 여러분 угодно. 마음에 무엇이 큽니까?
А что больше для вас? 여러분이 지은 죄가 더 큽니까? Ваши грехи, совершенные вами, намного 그 больше? 죄를 씻으시는 예수의 능력이 훨씬 Или 큽니까? сила Иисуса, которая очищает грехи, больше для вас? 많은 사람들은 예수님을 만났지만 Многие люди, хотя встретили 아직까지 Иисуса, 여전히 그 마음의 죄 때문에 고통하고 있어요. но до сих пор эти люди страдают от грехов в своем сердце. Знаете, почему эти люди 능력이 страдают? 없어서입니까? Это разве потому, что у Иисуса нет 능력이 силы? 여러분의 죄를 씻을 수 있는 충분히 씻을 수 있는 능력이 안 되기 때문에 Это потому, что у Иисуса нет силы, чтобы очистить все ваши грехи? 그렇지 않습니다. Это не так. 예수님은 여러분이 어떤 죄에 빠져도 Да, 여러분을 неважно, 능히 в каком грехе 구원하실 수 вы 있는 находитесь, 구세주이고 Он спаситель наш. Он легко спасет. Он царь царей. 만주의 주시고 Он царь всех царей. 여러분의 어떤 죄를 씌어서 여러분을 능히 그 죄에서 건지실 수 있는 능력이 있으시다는 겁니다. Какой грех вы бы не совершали, Он имеет силу, чтобы избавить вас 아무리 от 많은 него. 빚이 있어 Даже если вы обладаете большими 그보다 долгами. 더 큰 빚이 은행에 있다면 Но если у вас 여러분 есть деньги, которые 절대 намного 걱정하지 больше на вашем 않아요. счету, 절대 나는 빚이 вы не 있어라고 будете 괴로워하지 переживать. 않을 거. Вы не будете страдать от того, что у вас есть долг. 빚이 없는 게 아니라 Не то, что у вас нет 빚을 долга, 해결할 수 있는 능력이 있기 때문에 но у вас есть сила, которая может решить 여러분, эту проблему, 예수님은 поэтому вы не переживайте. Вот 여러분의 Иисус, 죄의 문제를 해결하시는 분. Он решает проблему вашего греха. 예수님을 만났지 Хотя мы встретили этого Иисуса, 아직까지도 죄에서 허덕이고 있어요. но многие люди до сих пор страдают во грехах. Почему 예수님이 так? 그 죄를 씻은 능력이 없어서가 아닙니다. Это не потому, что у Иисуса не было силы, которая очищает 하나님이 내 грехи. 모든 죄를 씻어주셨다는 걸 믿지 못하기 때문에 Это потому, что люди не веруют тому, что сила Иисуса омыла все 이 грехи. 모든 죄를 능히 씻어주신 예수님이 계시구나. Да, у меня есть Иисус, который омыл все мои грехи. 예수님이 십자가에서 흘린 피는 Кровь, которую Иисус пролил на 어떤 кресте, 죄라도 능히 씻을 수 있는 능력이 있구나. обладает силой, которая может омыть любой грех. 여러분의 마음에 예수님의 보혈이 훨씬 크다면 Если кровь Иисуса для вас больше, 여러분 절대 죄에 빠져서 허덕이지 않을 것입니다. то вы не будете страдать более в грехах. 마음에 무엇이 큽니까? А что больше в вашем сердце для вас? 죄를 지은 여러분입니까? Вы, которые согрешили 여러분의 больше? 죄를 씻어주시는 예수님의 능력입니까? Или сила Христа, которая очищает ваши грехи больше? 성경에 보면 В Библии написано 요셉의 이야기가 история о Иосифе. 요셉은 요셉의 형들과 요셉의 형들이 요셉을 시기했죠. Да, старшие братья завидовали ему. 그래서 요셉의 형들이 어느 날 서로 자기들끼리 이제 계획을 짜서 요셉을 이제 팔아버렸죠. Да, однажды они построили план, и они продали Иосифа. 요셉은 애굽에 팔려서 굉장히 많은 어려움을 겪고 Иосиф был продан в Египет, и он, да, через 감옥까지 многие 가게 трудности проходил. Он даже оказался в темнице. 그런데 저는 제가 이렇게 요셉의 생애를 보면 Но когда я обратил внимание на жизнь Иосифа, 요셉이 굉장히 마음이 고통스러웠을 거란 말이에요. да, наверняка Иосиф очень сильно страдал на своей душе. 감옥에서 술 맡은 관원장의 꿈을 해석했어요. И он истолковал сновидение виночерпия в 술 맡은 темнице. 관원장 얘기예요. И говорит 난 여기에 виночерпию: 올 만한 일을 한 사람이 я не виноват, чтобы войти в такую темницу. 억울합니다. Да, я не виновен. 당신이 나가서 잘 되면 Если тебе будет хорошо, 저를 기억해서 이곳에서 빼주세요. то вспомни обо мне и избавь меня 그런 отсюда. 장면이 나옵니다. Да, эта история написана в Библии. И через года два 요셉이 감옥에서 나와서 바로의 꿈을 해석하면서 Иосиф вышел из темницы и истолковал сон 애굽의 фараона. 총리가 되게 И он стал вторым человеком в Египте после 요셉이 фараона. 결혼해서 아들을 낳게 И потом он женился и родились 아들을 сыновья. 낳을 때 아들의 이름을 므낫세라고 И 지어요. он нарек имя Манасия. 므낫세의 뜻은 잊어버리라는 뜻. Манасия это 내가 애굽에 забыть. 있었던 모든 일과 내 아비의 집을 잊어버렸다라고. Да, он говорит, я забыл все свои проблемы до моего отца. 여러분 요셉이 감옥에 있을 때만 해도 형편의 마음이 많이 매여 있었는데 Наверняка еще в темнице он был привязан к обстоятельствам своим. 그가 감옥에 나와서 그것이 언젠지는 잘 모르겠지만 Я не знаю, когда именно это произошло, но когда он освободился и вышел на 낳았을 때 свободу, 그의 마음은 이미 소망으로 가득 차 있는 걸 볼 때 уже тогда его сердце было наполнено надеждой. 아, 내가 아버지 집을 다 잊어버렸다. Я забыл о доме отца моего. 그리고 이제 나중에 이제 많은 일이 있지만 형들을 만나게 됩니다. И потом произошли разные события, но в конце концов он встретил старших 형들을 братьев. 만나서 뭐라고 얘기합니까? И что он сказал братьям? 형님들 이제 형들 앞에 자기의 모습을 드러낸 후에 Братья, когда он открылся перед ними, 형들 나를 애굽에 팔았으므로 근심하지 마세요. 한탄하지 마세요. и он говорит, теперь не печальтесь и не жалейте о том, что вы меня продали 하나님이 сюда. 우리의 생명을
보호하시려고 당신을 앞서 나를 보내셨나이다. Потому что Бог послал меня пред вами для сохранения вашей 나를 여기 жизни. 보낸 것은 당신들이 아니라 하나님입니다. Поэтому Бог меня пред вами послал сюда, а не 창세기에서 вы. 요셉이 형들에게 여러 번 그렇게 이야기하는 것을 볼 수. И мы видим, что в книге Бытия несколько раз эти слова повторил Иосиф братьям. 요셉은 형들에 대해 원망했을 것. Да, наверное, вначале он переживал и роптал на 그를 братьев. 미워했을 것. Он, наверное, испытывал 그런데 어느 ненависть. 날 그가 하나님의 섭리를 발견하면 Но однажды, когда он открыл промысел Бога, 요셉의 마음에 있는 미움이나 요셉의 마음에 있는 증오가 다 사라진 то с 것을 того 볼 수. момента ненависть и гнев исчезли в его 그리고 сердце. 형들이 요셉이 형들을 만났을 때 И когда он встретил своих братьев, 제일 먼저 형들 이거 형들이 한 거 아니에요. первым делом он сказал: это не вы поступили со мной 하나님이 так. 하신 거예요. Так поступил со мной 생명을 Бог. 살리기 위해서 하나님이 이 모든 일을 하신. Да, Господь сделал все, чтобы сохранить вашу 조심하지 жизнь. 마세요. Поэтому вы не переживайте, не печальтесь. 여러분 요셉은 예수님의 그림자. Иосиф — это прообраз Иисуса Христа. 어떤 일을 하냐면 죄를 용서해 준 일을 И 하는. что он делает? Он простил грехи братьев. 형들 걱정하지 마세요. Братья, вы не жалейте, 이거 не 하나님이 하신 печальтесь. 거예요. Это сделал 형들이 Бог. 했다고 하지 마세요. Поэтому, да, не жалейте об этом. 근심하지 마세요. И не переживайте, не печальтесь. 요셉은 형들에게 아주 이렇게 간절하게 Иосиф очень убедительно просил своих братьев. 하나님이 Это не ваша 잊어버렸다. вина. Я уже забыл об этом. 그래서 용서를 형들에게 주는 И 모습을 볼 수. мы видим, что Иосиф простил его братьев. А как поступили братья? 여러분 예를 들어서 테리 목사님 있는. Например, рядом со мной стоит пастор 내가 Терри. 테리 목사님에게 잘못을 했어. 시계를 잊어버렸어. Я провинился перед ним. Я потерял его часы. 그럼 테리 목사님 굉장히 그거 우리 아버지가 물려주신 건데. Да пастор Терри скажет: о, эти часы я получил от отца. 테리 목사님 미안해요. 내가 잠깐 하고 한다는 거 어디 하는지 까먹어 잊어버렸어요. Пастор Терри, простите, я думал, ну положил на минуту, и потом эти часы пропали. 그 시계는 귀한 거라서 뭐 살 수도 없고 구할 수도 없고. А это редкие драгоценные часы, их нельзя купить уже. 그렇다고 내가 시계 잊어버렸다 저를 뭐 죽이겠어요. Ну а же пастор Терри не может меня убить за это, правда? 그 테리 목사님 생각. 아이고 알았어요. Пастор Терри говорит: ладно, хорошо, 잊어버려요. давайте забудем. 고마워요. Ой, пастор Терри, спасибо. 여러분 테리 목사님에게 내가 잘못을 했는데 Да, хотя я неправильно поступил перед пастором Терри. 테리 목사님 용서해 주면 용서가 됩니까? Но если он меня простит, то будет прощено или нет? 되죠. Да, будет прощено 다른 мне. 사람의 용서를 받아야 될 필요 없고 Мне не нужно прощение от других людей. 테리 목사님 날 용서해 주면 용서가 되는 Если 게 меня прощает пастор Терри, то мне будет прощено. 반대로 이제 요셉의 이야기를 들어보면 Но если послушать Иосифа, 형들이 요셉을 팔았는데 да, хотя старшие братья продали Иосифа, 형들이 요셉이 용서하면 용서가 되겠습니까? но если Иосиф прощает, простит, то им будет прощено или нет? 용서가 되죠. Да, старшим братьям будет прощено. 맞습니까? 자, Я 그런데 прав или нет? 문제는 뭐냐 하면 Но в чем проблема? 요셉은 형들을 만나면서도 계속해서 그 일은 하나님이 하신 것이고 형들이 한 것이 아니고 나는 그 일에 대해서 다 잊어버렸다고 얘기. Какая возникла проблема? Иосиф постоянно говорил братьям: это не вы сделали, это со мной поступил Бог, это Бог меня послал 잘 сюда. 읽어보면 Если вы внимательно прочитаете 창세기 Библию, 50장에서 아버지가 돌아가. в 50 главе книги Бытие отец умер. 굉장히 마음에 두려움을. И знаете, братья его очень сильно 야, убоялись. 우리가 이제 아버지 돌아가셨는데 요셉이 우리에게 행한 모든 악을 갚지 않겠냐? Да, отец наш умер, и что делать, если Иосиф отомстит нам за все грехи, которые мы ему 그래서 сделали? 형들이 굉장히 두려워해서 요셉 앞에 나가는 장면이 나와. Да, старшие братья очень сильно убоялись, поэтому они обратились к Иосифу. 여러분 요셉은 형들을 용서하지 않았습니까? А разве Иосиф не простил братьям? 용서했죠. Он простил 왜 уже их. 형들은 두려워하고 있어? А почему же старшие братья боятся? 용서를 했는데 왜 두려워하고 있습니까? Несмотря на прощение, почему же эти люди продолжают бояться? 여러분 마음에 Дорогие, в ваших сердцах, 하나님의 마음이 크면 если Божье сердце больше, 여러분의 마음이 더 작아지는. тогда ваше сердце 구원이 уменьшается, 크면 умаляется. Если спасение 예수님 больше, 여러분의 마음이 더 크면 но если сердце 예수 Иисуса 여러분 больше, 도우시고 함께하신 마음이 크면 если вы уверены в том, что Господь с вами и поможет вам, 문제가 와도 то даже если придут 욕함이 проблемы, 와도 хотя 네. приходят трудности, 어려움이 와도 хотя вы ошибаетесь, 여러분이 얼마든지 이겨낼 수 있는 거예요. но вы вполне можете их преодолеть. 맞아, 난 죄가 있. Да, хотя у меня есть грех, 예수님이 다 씻어주셨지. но меня уже очистил 그래서 Иисус. 여러분은 그 안에서 여러분 자유를 누릴 수 있는. И вы можете наслаждаться свободой. 형들은 А старшие 자기를 братья, 잘못한 것이 있었는데
Да, а у них были 요셉이 ошибки, 용서를 했지만 неправильные поступки, несмотря на то, что 그 마음에 Иосиф 요셉의 простил. 용서보다는 자기의 마음들이 더 컸던 거예요. Но, знаете, для них их сердце было больше, чем прощение Иосифа. 그래서 요셉이 용서를 했지만 И несмотря на то, что Иосиф 자기의 простил 마음은 им, 죄인이라고 얘기해서 но они назвали себя грешниками. 여전히 죄 속에서 살아가는 거예요. И дальше эти люди пребывали в своих грехах. 두려워하고 Дальше 요셉이 боялись. 날 죽이면 어떻게 할까? Боялись и говорили, 요셉이 а что 우리의 делать, 복수하면 если Иосиф убьет? Что Revenge. делать, если Иосиф отомстит нам? 두려워하고 Они боялись. 왜 그렇게 합니까? А почему люди живут 자기 так? 마음이 더 큰 거예요. Потому что для них их сердце было 여러분, больше. 예수님은 십자가에 못 박혀서 мо든 죄를 씻었습니다. А Иосиф пригвожден, а Иисус, будучи 마음에 пригвожден, 죄가 омыл все 있다는 грехи. 것은 А если мы говорим, что наши грехи 죄가 остались, 있는 것이 아니라 это не означает, что грехи на 죄를 самом деле 사하신 остались. 예수님 마음보다 여러분의 마음이 여러분의 더 크기 Но 때문에 внутри вас ваше сердце больше, чем Иисус Христос, который простил 예수님이 ваши 십자가에 못 грехи. 박혀 돌아가시 않으셨습니까? Разве Иисус не умер за ваши грехи? 여러분 죄를 위해서 피를 흘리지 Разве 않으셨습니까? Он не пролил свою кровь за ваши грехи? 예수님 모든 일을 이루시지 않으셨습니까? Разве Иисус не совершал все? 예수님 일을 완벽하게 하시지 못하셨습니까? Разве Иисус не смог исполнить свое дело 여러분들이 죄가 совершенно? 있어야 될 이유가 없어요. Нет причины, 사단은 여러분의 마음을 чтобы 크게 наши грехи 여겨 остались в нас. Но сатана делает так, чтобы вы 여러분의 акцентировали 마음에 внимание на 여러분의 свое 죄가 сердце. 있다는 그 마음을 더 크게 보이시고 Чтобы вы акцентировали внимание на мысль, которая говорит, что у вас есть грехи. 여러분 번제단에 가서 И поэтому, если вы пойдете к жертвеннику, 여러분의 피를 흘리고 если жертва прольет свою кровь, если мы рога возложим кровью, 그 если мы, 사람은 그가 느낌이 어떤 сожгем, 죄가 사해지는 것. то человеку будет прощено. 예수님 여러분에서 피를 흘리 십자가에 죄를 세례론을 받으셨고 Иисус получил рукоположение, 못 박히셨고 и Он был пригвожден. 죄의 싹슨 사망이 있던 피를 흘리셨고 И так как смерть это возмездие за грех, Он пролил свою кровь. 저는 여러분의 죄가 완벽하게 씻어졌다고 이 시간 이야기하고 싶습니다. Дорогие, я хочу сказать, что с этого момента все ваши грехи будут 마음보다 прощены. 예수의 마음을 크게 навсегда. 받아들일 수 있게 되길 바랍니다. Я очень хочу, чтобы вы могли принять сердце Иисуса. 다음 시간에 또 다른 이야기로 더 여러분에게 설명을 드리도록 하겠습니다. Да, будет возможность, мы надеемся продолжить эту беседу. 감사합니다. Большое спасибо.